Здравствуйте, смотрите в сегодняшнем выпуске. Туркменистан подтвердил курс на расширение диалога с Евросоюзом. Председатель Халк-Маслихаты совершил рабочую поездку в город Аркадак. И другие новости. Президент Сердар Бердымухамедов провел встречу с министром иностранных дел Республики Таджикистан Сираджиддином Мухриддином, который прибыл в Ашхабад для участия во встрече руководителей внешнеполитических ведомств стран Центральной Азии и Европейского Союза. В ходе переговоров стороны с удовлетворением отметили стратегический и долгосрочный характер дружественных отношений между странами. Туркменистан и Таджикистан активно сотрудничают не только на двустороннем уровне, но и в рамках международных организаций, включая ООН, ОИС, СНГ, ШОС и ОС. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов на встрече с главой МИД Узбекистана Бахтиером Саидовым подчеркнул важность развития двусторонних отношений между странами. Глава государства отметил, что Туркменистан намерен укреплять стратегическое партнерство с Узбекистаном на благо обоих народов. По его словам, отношения основаны на прочных узах добрососедства, проверенных временем. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов провел встречу с главой европейской дипломатии Каей Каллас, в ходе которой подчеркнул заинтересованность страны в развитии многостороннего сотрудничества с Европейским Союзом. Встреча состоялась в рамках 20-й министерской встречи ЕС «Центральная Азия», участие в которой приняли представители Туркменистана, Казахстана, Киргизстана, Таджикистана и Узбекистана. Основной темой обсуждения стала подготовка к первому саммиту ЕС «Центральная Азия», который пройдет 3-4 апреля в Самарканде. Национальный лидер туркменского народа, председатель Халк-Маслихаты Гурбангулы Бердымухамедов совершил рабочую поездку в город Аркадак, где ознакомился с проектами объектов, запланированных к возведению на территории нового города, а также провел рабочее совещание с участием соответствующих руководителей. Состоялась встреча групп межпарламентской дружбы, созданных на двусторонней основе в Меджлисе Туркменистана и Государственной Думе Федерального собрания Российской Федерации. Встреча проведена по инициативе российской стороны и прошла в формате онлайн. Стороны отметили, что создание групп межпарламентской дружбы повышает возможности для обмена опытом в законодательной деятельности и развитии парламентской дипломатии. В ходе своего рабочего визита в Бухарест ответственный секретарь Национальной комиссии Туркменистана по делам ЮНЕСКО Чынар Рустемова встретилась с госсекретарем Министерства национального образования Румынии Гигелем Параскевым. Румынская сторона высказала заинтересованность в установлении и дальнейшем укреплении налаженного сотрудничества в образовательной и научно-исследовательской сферах. Заместитель министра поблагодарил туркменскую сторону за выбор румынских вузов для направления молодежи на учебу за рубежом. В Мьянме произошло мощное землетрясение, магнитуда которого по разным оценкам составила от 7,7 до 7,9 баллов. По данным сейсмологов, эпицентр находился в 33 километрах от города Мандалай, а очаг залегал на глубине 10 километров. Землетрясение сопровождалось повторными толчками магнитудой 6,4. В результате стихийного бедствия частично разрушен исторический дворец Мандалай, являющийся важной достопримечательностью и символом города. В Оксфордский словарь английского языка было добавлено слово «гигел», которое описывает чувство чрезмерного умиления. Этот термин происходит из тагальского языка, одного из основных языков Филиппин. Лингвисты включили это слово в словарь за его самобытность и отсутствие прямого аналога в английском языке. Гигел представляет собой сложное эмоциональное переживание, когда человек испытывает настолько сильное умиление, что его переполняет непреодолимое желание крепко обнять, сжать или нежно прикоснуться к объекту восхищения. На сегодня это все. Желаю вам хорошего завершения дня. Увидимся завтра. И не забывайте, что Туркменпортал – ваш самый надежный источник новостей.